бабьим яром шелест диких трав. Деревья смотрят грозно, по-судейски, все молча здесь кричит. И шапку сняв, я чувствую, что медленно сидею, и сам я, как сплошной беззвучный крик над тысячами тысяч погребенных, я каждый здесь расстрелянный старик. Я каждый здесь расстрелянный ребенок. Ничто во мне про это не забудет. Интернационал пусть прогремит, когда навеки похоронен будет последний на земле антисемит.